Это уже в течение последних пяти лет. Традиция, даже 6 лет традиция, вот эти вот э, добрые такие взаимоотношения, спортивные встречи между депутатским корпусом города Херсона, города Николаева. Э, еще участвовали раньше и одесситы, и терраспольцы, но сегодня уже больше остались мы вот в таком вот э, формате Херсон-Николаев. Это наши близкие друзья, это наши товарищи, это наши не просто соседи, это практически э, ну часть нашего э, совета городского, я считаю, точно так, как мы уже сегодня для Херсона. i создали футбольную команду депутатов и также в городе в Херсоне. Она вот на протяжении 6 лет, как мы общаемся, вот они действующие депутаты и депутаты горсовета, и областного совета. У нас проводятся постоянно тренировки в понедельник и четверг и играем различные турниры из террасполями, с Одессой. И на день освобождения города Николаева мы проводим турниры. Саме остання зустріч, коли миколаївці приїжджали до міста Херсона, була зустріч з Володимиром Дмитровичем. Були гарні побажання, і вони ще сьогодні живуть в наших серцях, і тому я думаю, наші дружні і спортивні відносини завжди будуть продовжуватися.